Сейчас мы находимся в ботаническом саду, направляемся к водопаду. Такие выразительные джунгли. Где-то по соседству снимались знаменитые фильмы «Джурасик Парк». Кто-то в джунглях. И эти джунгли мне сильно напоминают Леша, как всегда, интересуется дикими животными. И вот они попали у меня нету. В объектив. Самый дикий из всех зверей на Гаити, я так думаю. Хотя на Гаити, о чем речь-то? Воздушные корни какого-то экзотического растения опять сильно напоминает кубинские. Это неудивительно. Все острова, экзотические острова, расположены близко к экватору. Условия проживания для растений и животных одинаковые, по крайней мере, близкие. Какие-то невероятно большие фрукты. Очень выразительные формы. Ой, они напоминают хлебное дерево на Кубе. Но там оно тоже в ботаническом саду, так что это что-то интересное. И может быть чужеземные. А вот рядом со мной лимон невероятно больших размеров. А, вот он. О. Леша увидел гуайяву, показывает мне. Сейчас будем смотреть. И срывать, и заодно и кушать. Не видал? Нет, давай сорвем. А вот тут так же, как на Кубе, здесь произрастает папайя. Сейчас я ее приближу. Вот она вот. Очень вкусная. В холодном виде из холодильника с лимоном. Леша отдыхает. Прелестные тропические цветы. Это автобус развозит туристов по этому восхитительному парку. Мешает съемкам. Ну ладно. Пока. Мы уже слышим шум водопада. Водопад привлекал нас. Дни пребывания на Гавайских островах. Мы ожидали больше. Думали, что он падает больше высоту. Примерно как здесь. Но нет. Так не сделать. Просто великолепно.
да? Более выразительно. Не знаю, мы идем куда-то дальше. Так, пришли к водопаду. Видите, как он шумит. Дальше мы идем на дорогу. Здесь. Сейчас давайте молодые мужчины хотят показать нам прыжки, наверное, с вершины этого водопада. Здесь снимались совсем недавно в фильме что-то в джунглях, Jurassic Park. So it will be very interesting, I think. Здесь звучала музыка. Okay. Ничего не понимаю. It always was a very vibrant, a very special and sacred place. So aloha, ihiva ila'a. Love and respect this beautiful place. Now the Royal Hawaiian sport of diving dates back in the late 1700s and the famous Hawaiian chief, King Kahekili. King Kahekili was ruler of the islands of Molokai, Lanai, Maui, and on this island of Oahu. He achieved a great reputation for bravery by climbing and jumping from these cliffs. And others, bringing his courage to his warriors gathered around the pool beneath him. In fact, there are spawny islands that he ruled that is called Kahekili's Leap, one each on the islands of Maui, Molokai, Lanai, and on this island of Oahu, the south shore of Makapui Point. This tradition for proving one's bravery by climbing from these cliffs was continued by King Kamehameha the Great, the man who unified the thus made the constant training and development that was such a part of life long ago. As these contests continued, skills were honed and challenges became more difficult and more creative. It is our continued perpetuation of this heritage that makes your experience here today one of a kind in the world. The only other place where you can do cliff diving is in Acapulco, where you witness a freeform swan dive performed by local Mexican divers.
Well, it is quite easy to visualize the early Hawaiians diving headfirst over the outcropping rock like a i'o, the Hawaiian hawk in flight after its prey. In fact, beautiful diving such as this has been a tradition in Hawaii for more than 200 years, from the days of the legendary kings Kahekili and Kamehameha the Great until now. That is the challenge that Ikua faces at her 35-feet perch, diving headfirst over the outcropping rock like a i'o, the Hawaiian hawk in flight after its prey. Watch as he performs his interpretation of Lu'u Kimo Mehe Manu i'o across a vailele. As graceful as a bird in the face of the falls, that's Yakua, my kai. As new heights were conquered, another way to meet someone's challenge would be to try a more difficult or more creative dive, evoking some of the elements of nature. Perhaps some would twist like a leaf in the wind, or tumble like a boulder, a pohaku down a hill. But that daring spirit still lives here today, for this is the only place in the world where you can consistently view acrobatic style cliff dive. So what would a twisting That's your whoa. Kalohe, kalamai. Way to go, boys. Come on down to be our divers. Once again, mahalo, ahuiho, malamapono, and aloha.